Ну, можно, только очень осторожно, так вдохнуть пару нашатырного спирта. Э, Скажем, вот сейчас мы говорим о травматическом шоке, мы можем дать для стимуляции, вдохнуть пары нашатырного спирта. Почему осторожно? Потому что если не осторожно, можно вызвать ожог слизистой носа там, или полости носа, или глаз. Сейчас, извините, секундочку. Да, Дима, привет. Да так, вроде ничего, сейчас